потом не монтировать. Сейчас несколько видео снимаем. Ой, как солнышко светит. А мы костер без присмотра оставили. Получается, все, штраф там. И это причина пожаров в Забайкале. Два друга. Ну вот здесь вот эти. Улитки? Где улитки? Да здесь было их до хера вчера. Ага, блин, капец. А я их не заснял. Вот такие вот берем, короче. Можно взять хворосту еще чуток. Но нам нужно чуть подальше пройти. Блин, тут земля мокрая. Типа сухостойчики взяли и погнали. Сухостой. Ого, там прям так Да, нормально, знаете ли. Оп. Ну, нафармили вроде. Ну, я тоже нафармил. Оп, пробежочек. И побежальки через березочки. Максончик идет. Максон идет под фонг разжигать костер. Максон идет под фонг разжигать костер. Мы у меня дома. Да, кстати. Ой, ну что-то ты его сейчас, по-моему, все, того, он его закидал. Просто кидай, он сам сейчас... Ну пусть вот здесь пока лежит, Не, а потом не, его сверху, закинем, да? типа. Не, закинем потом. Максончик, разжигайте костер. Вот. Опа, пошел по комнате дымок. Здесь ФБС очень крутой, конечно. Вот дымок, да. Ой, вот поджигает. Сейчас будет. Пошло. А эти-то поленья мы заложили в итоге. Вот сюда вот между этими кучами втыкаю его. Опа, поджигает, сейчас будет. Вот сейчас смотрите, сейчас пасхалка на Сталина. В чем прикол? Давай пасхалку на Сталина. Ой-ой-ой, какой дымок и огонек. Бежим на дымок. Бежим. Все, вырубай камеру пока.